Мог би бути фі філософом-преподавателем, але він якби став свободним таким мислителем, він нічого не написав, ні одного слова. Оце все, що видано, це все писали інші. Та що він і... розказував? Ну йому задають питання, а він відповідає на ці питання. Взагалі про життя, про устройство общества, як все тут построєно, на цій брехні на всій. І от йому задають вопрос. Хагаван, хагаванцы, типа учитель, угу. верите ли вы в Бога? О. Он скажет, я не верю в верование. О. Бог Правильно. это величайшая фантазия человека. Правильно. Почему человек должен был придумать Бога? Потому что его ум устроен и так, что он не может жить без смысла. Он кажет, а по мне все существование в природе, все оно бессмысленное. Смысла то великого нет. За что мы тут появились на свете, какой там смысл? Каже, облако плывет по небу. Какой смысл? Смысла нет, но красиво. Роза цветет. Какой смысл, что она цветет? но ну, это вообще прекрасно, великолепно. Река течет. Какой смысл, что река течет? А все? Смысла нет, но а таком Река дает столько радости, что смысл просто не нужен. Достаточно того, что есть. Достаточно любви. Любования. И любви. Я каже, моя задача здесь не доказывать вам, есть Бог или нет Бога. Для меня этот вопрос вообще не существует. Он не относится к нему. Я здесь для того, чтобы... Научить вас жить без смысла, но жить хорошо, прекрасно и счастливо здесь и сейчас. О, и а если даже где-то там есть жизнь, то это тоже будет здесь и сейчас, и там вы тоже будете счастливы, если действительно есть там жизнь. Но пока еще не доказано. Конечно, он представлял опасность для священников и для политики. По що він казав, от він приїжджає в будь-яку страну, а йому не дають там пристановище, самоліт. Він летить своїм самолетом, mm. а йому не дають сісти. Даже так. 22 країни запретили в'їзд йому до себе в країну. І от Греція дає йому двохнедільну візу, щоб він дві неділю. Він поселяється в гостинниці, йому вибивають вікна там. І, архиепископ бежит до президента и говорит, этого человека надо немедленно выгнать из страны. Потому что за те две недели, что он будет здесь находиться, он разрушит всю нашу религию, нравственность и мораль. А вот что-то не отвечает, кажется. Если вашу религию, нравственность и мораль, которые создавались 2000 лет, может за две недели разрушить один человек, то такую религию, нравственность Ничего не говоря... и мораль надо обязательно. Говорящий, говорящий, если отвечает. один человек может разбить. Конечно, ты и пора да. Ничего не говорящий только А потом Рейган не его приказал Заковать цепи из Америки В штате Оклахома Основал свой ашарам Такую школу вроде. Угу. Ну у него ученики Приезжали Из России, из Индии, из Америки Был его И он говорит, я говорил на протяжении 30 лет меня слушали, но не слышали. А, а теперь я кажу, молчу вообще. Ничего не говорю. Молчу. Да. И кажу, мои родители думали, что я здесь шел с разумом вообще. Кажу, бессмысленно что-то говорить. Мои ну, тоже. -то. Кому не Дочка, И вот кажу, сыночки. Э Дына? Я говорил с христианами, с буддистами, с джайнами, с сикхами. Но я не был счастлив этим. Потому что с, э, э, с христианином я должен говорить на языке Иисуса Христа. А я не был счастлив этим. Потому что это грязь одного рода. Да. С буддистами я должен говорить на языке Будды. Это грязь другого рода. Да. Я не был счастлив этим. А теперь вот возле меня мои люди. Они не христиане, не буддисты, не сикхи, не джайны. Они просто люди и все. И им не обязательно надо, чтобы я что-то говорил. Им достаточно моего присутствия рядом. И все. Так видно, его учение сводилось до того, что надо научиться медитировать. Будьте здесь и сейчас угу. счастливы. Медитировать. Потому что при помощи медитации, он говорит, нам может и от болезни избавиться. И он Людина проникає самого себе, в глубину самого себе, угу. і стає щасливою просто-напросто в результаті медітації. І от він приводить примір, були такі дзен. Якщо ти чув, це ж дзен буддізма. Це, ну, слово слово саме да. Так. Що робили дзен? У них не було філософії написаної на бумагах. Угу. Типу, вони просто... Це їхній образ жизни. А руководствувались вони тим, що життя дається нам один раз, і його треба прожити кожне мгновенно в радості і в любві. Все. Більше нічого не надо. Просто щоб людина була тут щаслива на цій землі. Бо другої житті, каже, не буде. Тут і зараз. І от що робили ці дзен? От у нього така кругла подушечка, він сідав позі лотуса і сидить. Що не робить, просто сидить відключається, медитує. Або, каже, вони вміли э, отримувати радість від от того, як луна сходить, угу. як, са сакара, як сакура, сакура цвіта, розцвітає вони. Просто любувались і були щасливі. Здесь і зараз. Потім їм подають чай, ми от пропили чай, просто так. знаєш, угу. А в них це ритуал. Рітуал. Чайный домик специально построен. Они сидят на, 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 на позе лотоса и ждут, когда ему подадут всю чашечку чая, и он с благословением выпивает этот чай и такой, таким наслаждением, с таким, такой радостью это а Даже, а, еще он говорит, что я единственное хочу от вас, чтобы вы, чтобы вы были просветленными и жили осознанно. Вот каждое мгновение, когда ты даже зубы чистишь, uh -huh. ты должен делать это осознанно, uh -huh. не просто автоматически, знаешь, uh -huh. мы привыкли каждое утро, каждое Шу -шу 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 -шу. да, а ты должен это все осознанно делать, и все жизнь должна быть осознанно. Ну вот его философия сводилась до такого -цього. и он поддает критики все религии абсолютно, он говорит, это все псевдорелигии, это... Дурмання мозгів А істинна релігія це навчитися жити. Тому що ми ще не навчилися. Ми навіть не можемо по повному праву називатися людьми, якщо так на то пішло. Потому, що це Путін людина, якщо він таке йде на такі подлості. Ну, навчитися так. десь жити і зараз. І ну, його, як любовні, Сократа. Його, і Сократ же нічого не писав. Тільки філософство, а Платон вже записав усе, що говорив І Ісус вже теж каже, якщо Він був на самом ділі, то він, якаби, то він якаби, не писав вже ні єдиного слова, ці Євангелії то наступний. Тож вже потім вже написав. Якоби, як і Ну у ну, нього такі великі. труди, оце, путь мистика. О мужчині, о женщині, о дітях. от медицины к медитации, потом эмоции, потом разум, ну и любую тему берет и начинает развивать ее. Так это он против психоаналитики. психоаналитиков. Художнику надо много знать, чтобы одна картина стоила не меньше 10 тысяч слов. Это китайская мудрость, это не я. 10 тысяч долларов. Десять тысяч долларов за все оптом. Ну подтвердите, что вы больше 10 тысяч долларов не хотите? Оптом, оптом за все. Ну и меньше не надо. И меньше нельзя. Меньше нельзя. Чтобы крышу убрать и сделать второй этаж. И Витя там Стекрян. сидел еще. Да. И Витя там, а раньше Витя сидел где? И бандиты шли, Коридоры. а ты кто такой? Коридоры. Расскажи, расскажи, расскажи. А, ты что знаешь? Фамилия знакома. Их два стужука. Ну вот этот базар держал там раньше. Смотрящий, якобы смотрящий. А другой. А другой, а другой, а другой не шел, но так начальник не можно выключать. Вокзала. Да. выключать. Не, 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 Это же